Так, вот здесь мы делаем такую небольшую барбекюшку под отделку. То есть мангал. Будет еще там столешница. И вот тестим, как работает. Все хорошо. Еще не высохло до конца. Но тянет. Отлично. Так вот сделали мы, короче, мангал. Это уже вот финишная отделка. Плитки. Внутри шамотный кирпич черный, выложен елочкой. Здесь еще будет делаться ставка. Снизу дровник с темной плитки. Потом это все будет стеклиться, делаться столик, еще остров. И вот такая зона барбекю небольшая будет. Так, а труба у нас идет с нержавейки. Вот так вот все сделано. Такая красота.